Короче, вот так у меня выглядит все. Лежу я, вот, получается. Костер вот там горит. И прямо лежу, как будто это перед камином, понял? Вот так у меня все выглядит здесь, смотри. Светильничек горит. Смотри, у меня раз. Потом такой надувной, блядь, самодувающий. Этот, блядь, все под боком. Смотри, у меня здесь там куртка, рюкзак, теплые вещи, продукты нафиг. Все, водичка. Здесь телефон. Пауэрбанк здесь тоже становится. Прям вообще, смотри, как охуительно у меня, ебать, газовые баллоны. Все тут, нахуй, все под рукой. Захотел огурчики поел, захотел он, блядь. Ну, захотел посрать, туалетная бумага. Захотел дрова, вон все есть, блядь. Захотел пиво безалкогольное. Все есть, нахуй. Сейчас я попью. Смотри, как охуенно, ебать, вообще устроился, ебать, четко.